Короче, ребят, запись оборвалась. Это получается уже вторая часть, ну или серия. Я, перед окончанием той записи, я случайно не на паузу нажал, а на окончание записи. Мне как-то лень начинать все заново. Здесь я ни хера не сделал, я просто ее вырубил здесь. А что ты не встаешь, кстати? Она не встает. Я убил ее, ну ладно. Щиток открываем. Черт! Что за шум? Я не знаю. А куда прятаться-то? Сюда можно? Ты как? Пошел нахер! Где я? Где я? Где я нахожусь? Почему экран белый? Что за... Что? Что это такое? Что происходит? Помогите! Что? Что происходит? Что это за черное говно? Что это, мухи, что ли? Ядрить, колотить. А переписиком не смотреть. Стоп. Стоп! Подождите. Вы смотрите середину, вам не кажется никакое там лицо? Типа... Ребят, в Адельбе сегодня не сыграем, я не знаю, что делать надо. Давайте попробуем Ауна, ребята. Я люблю Ауна. Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой. Поставьте на паузу и прочитай. Пацаны, а что это за белое говно? Такого раньше не было, вы чё? Пиксели какие-то белые появляются. Ну, что-то мне это жестко напоминает. Отмычка. Мы вышли, ребята. Нужно выбираться отсюда. Что за... Это чё? Это мне игра не лагает, у меня все хорошо. О, елка, ребята, елка! С Новым годом, ребята. Только уже январь, ну ладно. Ребят, ну, некоторые баги есть в этой игре, но этого раньше не было. Что это такое? Игра точно проклялась. Почему молоток летает? Я его, конечно, подберу, но... Есть небольшие странности в этом, да, ребят? Кто это там шумит? Я. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Да ничего не заметит. Ничего не заметит. Вот что это за белые штуки? О, прям смотрите, ты рису, когда камера, да, вот это вот, что это такое, я не знаю. Кстати, я хочу пальцами. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так.
Откуда он узнал? Видимо, показалось. Ух. Уходи отсюда, старый стопёрка. Ладно. Давайте поищем что-нибудь еще. Это нам понадобится. Дверь с электронным замком. Дебилоид. Извините, ребят, за это оранжевое. Так, я что-то перементовал. Блин, меня эти блики бесят. Вы, наверное, видео не будете смотреть это. Логин нужен. Так, а вот с этим у меня будут некоторые проблемы. Я не знаю, где юг, я не знаю, где восток, и я не знаю, что такое запад. Меня зовут Мачевич. Прикол в том, что я не знаю, где север, запад, восток и юг. Наугад, что ли? Да что происходит? Вот здесь 4. Здесь 6. Здесь 2. Здесь 0. 4, 6, 0. Давайте попробуем. Хорошее предложение. Твою же мать. Не я. Все убрано? Все. А какой пароль-то? Что произошло? Пароль-то какой? 460 попробовал, 046 попробовал. Что еще можно? Какие комбинации попробовать? 604. Так, погоди-ка. Здесь еще не было. Ты чё? Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Это здесь шумят призраки, ты чё? Здесь... Давайте попробуем 604. Твою же мать. Да говно. Какие комбинации-то, я не знаю. Я не знаю, где север, восток, запад, юг. Я не знаю, я тупой. Я в этом не разбираюсь. Вроде как у меня компас есть, но нет у меня его. Так, погоди-ка. Здесь никого нет. Тут не было никого, ты чё? Что-то здесь не так. Ничего, здесь все нормально. Ничего здесь нету. Видимо, показалось. Да тебе показалось, здесь орало что-то. Это восстание машин. Смотрите, новогодняя атмосфера. Ты же убрать должен. Кстати, здесь какой-то подарок. Подарки надо собирать. А я просто по прику нажать хотел. А оказывается, это реально надо нажимать. Ну ладно. Какие еще комбинации есть? 640. Твою же мать. А какой еще пароль может быть? Представь, он 4 знает. Он и есть 4-значный. Ой, дебил я.
Я думал, 3, значит, 4 же стены. Ой-ой. Я бы сейчас, правда, 2 часа так просидел. Так, погоди-ка. Сейчас еще больше координации напрягать. Что-то здесь не так. Здесь все хорошо. Видимо, Да показалось. показалось тебе все, иди. Ты же уже старый, тебе все кажется. Я цифра 2 не использую. Я забыл про цифру 2, какой я идиот. Получается здесь 4, 6, 2, 0. Я чуть большие шапки не допустил. Твою же Вы издеваетесь? Какой же пароль все-таки? Похоже, я пойду искать в интернет-гайду искать. Я думаю, что видео про метель не выйдет. Мне так кажется. Уйди отсюда! Да разбей мне лицо, давай. Погоди-ка. Открой дверь. Я хочу, чтобы... Что-то здесь не так. Здесь все так, дверь открыта. Открой. Видимо, показалось. Короче, пусть убьет он нас. Твою же мать. Давай нападай, я не боюсь. Давай я сейчас все шкафчики открою. Давай. Давай, подходи, сейчас подеремся раз на раз. Давай я сейчас дверь еще закрою. Давай, подходи. Подходи, давай. Давай, подходи. Давай. Давайте, Надя! И последний в этом видео, кого я попробую, это Эмили. Сегодня у подруги была вечеринка. Много гостей. Я хорошо... Да чё ты запикиваешь, алкоголик? Я Снегурочка, наверное. Я помню, как здесь все проходить, это. Вы думаете, я в первый раз играю? Да нифига подобного. Нужно поскорее найти выход. Согласен. Так, это капканы нам еще не надо попадаться желательно. Так, ручка. И пароль. Блин, я забыл пароль, там... Я забыл, какой он был. Твою дивизию, как я давно в это не играл. Я забыл, какой здесь пароль, блин. Собака сутулая. Не повезло, не повезло. Выключаем свет и на замок ставим. Так, сюда ручку ставим. О, подарок. Спасибо. Фрэнк, ребята, он Фрэнк. Я не удивляюсь. Холодильник. Я тебя вижу. Не подходишь. Что за звуки?
непонятно пока. Короче, заперто на ключ. Что же мне нужно найти такое? У меня глаз задергался. Нормально. Короче, как его привлечь? Чтоб ко мне пришел. Что за шум? Все, иди ко мне, иди ко мне. Деточка. Надеюсь, он ничего не заметит. Надеюсь, дальше. Не умереть только. Я хочу успеть посмотреть пароль. И взять там что-то... Не помню. Привет, а я здесь. Ты меня не достанешь. Погоди-ка. Ничего ты здесь не видишь, понятно? Не видишь. Здесь кто-то был? Никто здесь не был, никого вообще, никого не было, не было. Ну, вроде все на месте. Блин, мне надо, чтобы он туда пошел, чтобы... Так, у меня еще один план есть. Короче, надо включить вот эту штуку и отвлечь его на время. Нет! Ты что там шумишь? А его случаем не надо отключать? Просрал я, наверное. Долбаный компрессор. И ты что, охерел? Не знаю. Ребят, вторая попытка. Мы сейчас как спидранеры будем все делать. Проверяем все скарщики просто по-быстрому. Просто по-быстрому, со скоростью света проверяем все. Нужно поскорее найти выход. Я знаю. Так, где как-то пароль надо узнать. Теперь здесь дверной ручки нет вообще. Кайфово. Нужна дверная ручка. Может, я не заметил? Все, я заметил. Все, у меня появился этот план. Проклятие. А что за черт? Как его отключить? Нужно вернуться обратно в камеру. Быстрей! Надеюсь, он ничего не заметит. Он заметит. Долбаный компрессор. Пока он занят, у меня есть время заглянуть в его комнату. Что с моей камерой произошло? Пароль! Где? Пароль! Короче, метель это не мое, как вы поняли. Да. Но если вам понравилось это видео, крайне навряд ли, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Ну что там все говорят, и всем пока.
крючок.